12.00 в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Боинг-777, потерпевший крушение в Донецкой области, был поврежден объектами извне. Об этом говорится в предварительном отчете о причинах падения самолета, опубликованном на сайте Совета безопасности Нидерландов. Боинг распался в воздухе в результате повреждений, вызванных большим количеством высокоэнергетических объектов, которые проникли в самолет снаружи, говорится в отчете. Нет никаких подтверждений, что лайнер упал из-за технической неисправности или действия экипажа. Отчет основывается на информации, полученной из черных ящиков, переговоров диспетчеров, спутниковых снимков и фотографий с места падения. Тем временем Малайзия направила на Донбасс еще две группы экспертов для дорасследования обстоятельств трагедии. Правительство Украины и западные страны имеют убедительные доказательства того, что в самолет выстрелили пророссийские сепаратисты из противовоздушной системы БУК. Россия отрицает поставки оружия боевикам. Международная совместная группа по расследованию катастрофы Бонга-777 начала работу в Генпрокуратуре Украины. В нее входят специалисты Нидерландов, Бельгии, Австралии, Малайзии и Евроюста. Сотрудничество украинских и иностранных следователей обеспечит эффективное изучение обстоятельств и причин трагедии. Британские журналисты предоставили еще одно доказательство, что рейс AMH-17 сбили российские военные из Бука. Во время расследования трагедии на месте репортера нашли трех жителей, которые в день аварии видели российских военных в форме. Один свидетель даже лично наблюдал, как Бук сгружали с трейлера в районе города Снежно за несколько часов до катастрофы. По его словам, люди, управлявшие Буком, вели себя как профессиональные военные. Силы АТО удерживают установленные ранее позиции, соблюдая соглашение о прекращении огня. Об этом сообщает спикер штаба АТО Алексей Дмитрошковский. В то же время российские войска продолжают грубо нарушать условия перемирия. Они обстреливают позиции украинских силовиков, в том числе и с тяжелого оружия. Так, по данным группы информационного сопротивления, боевики атаковали опорный пункт возле Родникового. Штурм был отбит. Украинские военнослужащие, согласно условиям перемирия, открывают исключительно ответный огонь. Ночь с 8 на 9 сентября прошла без потерь. Вооруженные силы Украины удерживают установленные ранее позиции без нарушения договоренности о прекращении огня. Вместе с тем продолжаются обстрелы позиций блокпостов сил АТО. В частности, четыре раза с применением минометов и установок град был обстрелян аэродром Донецк. Также террористы провели обстрелы позиций наших войск неподалеку населенных пунктов Родниковая, Докучаевск, Тоненькая и Дебальцево. Дебальцевы. Обстреливали сегодня ночью и Донецк. Как сообщили в Гурсовете, в час ночи начался обстрел Киевского района. В результате повреждены здания школы-интерната номер 22, жилые и частные дома. Есть пострадавшие. В больницу доставили женщину со осколочным ранением. На утро обстановка в Донецке оставалась напряженной. Тем не менее, системы жизнеобеспечения и общественный транспорт города работают в штатном режиме. Аварийные бригады восстанавливают электро- и газовые сети. Боевики выселяют местных жителей из села Никишина для наступления на Дебальцево. Об этом заявил спикер инфоцентра СНБО Андрей Лысенко. Террористы требуют от людей в течение 72 часов покинуть населенный пункт. Кроме того, в Новозовске руководство боевиков вело особый режим передвижения. Запрещен въезд и выезд из города всем лицам, в том числе и местным жителям. Продолжается нарушение террористами прав и свобод граждан Украины. Так, в населенном пункте Никишина боевики выдвинули ультиматум местным жителям с требованием в течение 72 часов покинуть населенный пункт, поскольку в последний является выгодным рубежом для наступления на Дебальцево. Четыре украинских военнослужащих погибли и 29 ранены с начала объявления режима прекращения огня. Об этом сообщил директор военно-медицинского департамента Минобороны Украины Виталий Андронати. Всего медицинскую помощь предоставили более чем двум с половиной тысячам раненых. На сегодня в больницах лечатся еще 1173 военных. Вместе с тем специалист Минобороны отметил, украинских солдат необходимо обеспечить индивидуальными аптечками. На закупку отечественных требуется около 170 миллионов гривен. К слову, американская аптечка в соответствии со стандартами НАТО стоит 100 долларов. 648 человек освобождены из плена сепаратистов. Об этом заявил пресс-секретарь президента Украины Святослав Циголка. Однако в руках боевиков находится еще около 600 заложников. Представители самопровозглашенных ЛНР и ДНР просят освободить более 300 своих заложников. По словам начальника главного следственного управления. Сбу Василия Вовка сейчас списки уточняются. Напомню, что в прошлую субботу при Сбу начал работу Межведомственный центр помощи гражданам по вопросам освобождения пленных, заложников и поиску пропавших без вести. За два дня работы в центре получили 336 заявлений. В то же время Василий Вовк признал, что намного сложнее освободить летчицу Надежду Савченко и режиссера Олега Сенцова, которых незаконно удерживают в России. Между тем, Надежда Савченко протестовала проведение психиатрической экспертизы. Жалобу рассмотрят 26 сентября в Басманном суде Москвы. Об этом сообщает один из адвокатов украинской летчицы Николай Полосов. Решение об экспертизе было принято на последнем заседании Воронежского суда. Освобождение Надежды Савченко и Олега Сенцова, которых незаконно удерживают в России, сегодня обсудили глава МИД Украины Павел Климкин и комиссар Совета Европы по правам человека Нильс Муйжниескс. Кроме этого, политики говорили о нарушении прав человека в Крыму, в частности, о возможности привлечения комиссара к решению вопроса украинских граждан, находящихся в местах лишения свободы на полуострове. Комиссар также планирует посетить оккупированный Крым 10-12 сентября. США призывают расследовать все случаи нарушения, совершенных в ходе конфликта на востоке Украины. Об этом заявила представитель Госдепа Джен Псаки, комментируя доклад Amnesty International, опубликованный накануне. Джен Псаки отметила, что, по мнению США, большая часть преступлений против мирного населения совершается сепаратистами. Вашингтон оставит на усиление санкций против России. С таким заявлением выступил официальный представитель Совета нацбезопасности Белого дома. В США считают, что Кремлю необходимо выставить дополнительный счет за агрессивную военную деятельность, которую она ведет в Украине. Ужесточением санкций в отношении России грозит и Канада. Министр иностранных дел страны Джон Берт пообещал Москве ответные меры, если на востоке Украины не будет продлено перемирие. Евросоюз окончательно согласовал расширение секторальных санкций против России. Они связаны с действиями Кремля, которые приводят к дестабилизации ситуации в Восточной Украине. Новый список опубликуют в ближайшее время. В нем могут оказаться крупнейшие нефтяные компании, а также государственные банки. По данным Wall Street Journal, в черный список ЕС войдут «Газпромнефть», «Транснефть» и «Роснефть». Им закроют доступ к коротким кредитам и ряду технологий в области добычи ресурсов. Также европейцы ужесточат условия кредитования пяти крупнейших госбанков Федерации. Пострадает и оборонный комплекс России. Ряду предприятий урежут доступ к финансированию и запретят экспортировать продукцию в Евросоюз. Участие России в украинском конфликте очевидно. Такое заявление сделала канцлер Германии Ангела Меркель в интервью немецкому радио. По ее словам, агрессию Кремля против Украины нельзя остановить без последствий. Ввиду этого санкции являются единственным средством давления на Москву, поддерживающую сепаратистов в Украине. Как только обстановка нормализуется, меры наказания будут отменены. В то же время официальный Берлин исключает военное решение конфликта на Донбассе. Так называемую Новороссию объявили угроза национальной безопасности Румынии. Такое заявление сделал президент страны Троян Басеску по итогам саммита НАТО в Уэльсе. По его словам, новый геополитический проект Кремля распространяется до самой границы с Румынией. План Владимира Путина в том, чтобы поглотить Приднестровье и достичь Дуна. Ввиду этого Румыния стоит подумать над усилением своей обороноспособности. Аналогичные опасения и у Чехии за российской агрессией страна планирует увеличить расходы на оборону в полтора раза до двух миллиардов долларов уже в следующем году. Данный шаг согласовали три основные парламентские партии. Канада обвинила Россию в провокации против ее военного корабля в Черном море. Инцидент произошел за два дня до начала маневров «Себриз-2014». Эти украинско-американские военно-морские учения длятся второй день. В них принимают участие семь украинских кораблей и пять от стран НАТО. Цель – обеспечения гражданского судоходства в кризисном районе. Боевые судна тренируются в северо-западной части Черного моря, которая не контролируется Россией. Москва выступает категорически против этих маневров, которые рассматривает как экспансию НАТО. И еще одни военные учения проходят на юге Германии. Армия стран-членов НАТО тренируется вместе отражать нападение условного противника в воздушном пространстве. В маневрах участвуют сотни единиц бронетехники и вертолеты. Учения проводят в рамках создания европейских сил быстрого реагирования. Пятитысячный военный контингент должен быть готов к переброске в любую страну НАТО в течение двух суток. Такие планы были согласованы на саммите блоков Уэльси. Западные страны приняли решение Усилены тренировать своих военных из-за угрозы российской агрессии. Аналогичные маневры на выходных начались и в Латвии. Ну а на осень запланированы учения НАТО в Норвегии, Польше и Украине. Спасибо, что вы с нами. Оставайтесь и далее. До встречи.